Всем привет, с вами Никита Хлопов, и сегодня мы с вами снимаем игру Метель. Угу. Угу. Да вы задолбали. Так, смотрите, запоминайте все движения. Угу. Штуку мы забираем с собой. Это берем. Это ломаем, это берем. А никто я просто ветерок там сломал что-то. А, кстати, тут есть две ачивки с отмычкой. Без отмычки тут просто нету ачивки с отмычкой. Ачивка там с одной штукой, когда сбегать будем. Я вам потом покажу. Ну, когда вы все досмотрите, я вам покажу. Через Санта-Клаус. Ну что? Мне показалось. Так, что теперь делаем? Эту штука открывать. Так, эту клетку открывать. Эта штука открывать. Открывать. Забираем. Нам эта штука потом понадобится. Вы потом узнаете зачем. Так, я сразу говорю, что смотрите, к вам буду, потому что мы будем этот пароль отгадывать миллион лет, я вам так скажу. Угу. Так, дверь открыть, еще дверь открыта, пошлите. Да вообще не знаю, что за шум. Предохранитель отключаем. Садимся на кофты. Дверь закрыта.
казалось. Так, я чуть не понял. А мы что, зря это делали? Где эта штука? О. Нам вот эту штуку надо как-то открыть. Но я вам потом скажу, как. Вот цепочку нам надо перерезать. То есть перекусить. Но нам нужно плоскогубцы. О, ломик. Ломик нам нужен. Тут гвоздик. Болт, это болт. Угу. Сейчас что делать? Это убирать, это смывать, это убирать, это закрывать, это ставить, это открывать, это брать, это открывать, это закрывать. Еду, еще не понял. Это все сделать. Что нам нужно потом? Винтик. Эй, винтик. Так, теперь нам нужно кое-что найти. Где-то я фиг пойму. Кислоты. Нормально. Кислоты. О, кирка. У нас появилась кирка. Появится. Все, и кирка. Есть. Теперь что делать? Берем кирку. Фигню эту ломать. Так, теперь идем сюда. Это дверь закрывать. Так, теперь эту штуку отключать. Клетку залезать. Клетку закрывать. В клетке сидеть. Понятно? Вот. Он опять зашел. О. Это мне подарочек. Санта-Клаус. Это мне подарок, а? Санта-Клаус. Ау. Ку-ку. Эй, не уходи, Санта-Клаус, ты мне еще подарок должен. Ну, окей. Санта-Клаус. Хе. Спасибо. Так, что сейчас делать? Эту штуку открывать, это нажимать, отсюда выходить, в эту комнату заходить, потом эти болта откручивать, эту штуку убирать, это брать, это кушать, ой, не кушать, отрезать, это смывать, это брать, это удалять. Так, где наша кирочка? Не понял, где кирка? Мы же брать. Мы же ее сломали. Так, сюда зали. О, привет, чел, у тебя нормально? Нормально. Так, где кирка? Пацан, не знаешь, где кирка? Она же тут должна быть, алло. Не понял. Так, кирка где? Штуку ничего нельзя вставить, да? Пока что. Понятно. Так, ну, пацан, да, конечно, ты некрасивый, но ты для меня некрасивый тоже. Так, ну смотрите, мы, короче, все сделали то, что нужно. Теперь нам нужно найти еще плюс кирку.
где она? Фиг пойми. Я так скажу. Угу. Чё, кирка появиться должна? Ну, ты где? Да пофигу вообще. Тут должна быть кирка просто. Ну, потом скажу для чего. Просто я чуть почему-то тут нету. Так, все. Вниз. Ну, быстрее. Ты не можешь, ржаво. Просто... Нет. Я тебе не скажу, где я, черт возьми. Лошаров. Угу. Ты тоже? Взаимно. Ну вот все, мы прошли игру. Всем. Ну, короче, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ставьте колокольчик. Заходите на мой канал, посмотрите еще видео. Всем пока. До новых встреч.